Смотри, лей аккуратно, чтобы не прыскало. В смысле, чтоб не прыскало, бля? А как она прыскать может, бля? Вот, ты льешь, выливается через края. Если мотор попадет, то хана будет. Мотор закиснет. Понял? Так она же не замерзай какая. Ну в Эстонии, так она минус Куда она 20. там столько? В Эстонии, так, а там, так это же, это охлаждение Какое охлаждение? двигателя. Давай повтори, короче. Да ты, я в тот раз полчаса доставал ее. Давай повтори теперь.